Добрый день! Как я и обещала, теперь я открываю новый такой проект. Вопросы задаете вы, а я вам отвечаю. Все ответы будут, естественно, располагаться на YouTube-канале. Все, что будет записано, будет сохраняться, удалять я это не буду, поэтому вы в любом случае можете пересмотреть в любое время. И если у вас возникнут вопросы, задавайте вопросы в комментариях ниже видео. Итак, вопросы, связанные с детским сном. И один из первых вопросов был такой: почему дети скрежещут во сне зубами и что делать, если такое происходит? Чаще всего говорится о том, что дети скрежещут зубами, и скрежет зубов – это показатель наличия глистов. Да, такое есть. И действительно есть наличие, когда появляются глисты в большом количестве детей. Да, действительно появляется скрежет зубов. Но в таком случае, как определить, что это у детей есть глисты или нет? Есть, конечно, анализы, можно сделать анализы. Это первое. Второе, то, что вы визуально можете понаблюдать за ребенком и посмотреть, насколько часто он трогает попку или чешет попку, насколько там, допустим, сидит на стуле, ерзает, и вот у него там как бы зудит. Ну и в конце концов можно спросить ребенка, есть ли у него зуб в попе и чешется ли попа. И если такое есть, то самые лучшие, буквально просто прекрасные рецепты, которые только можно вообще использовать, особенно для детей, потому что это вкусно, конечно, и многие это любят. Это тыквенные семечки. Говорю коротко и даже не буду делать в этом плане отдельного видео. Это обыкновенные тыквенные семечки. Не нужно ничего с ними делать, потому что я видела в интернете огромное количество всевозможных видео, там рецептов, там пропускают и семечки в блендере. Вы знаете, там толкут их. Значит, все-таки это древний метод, и наши предки не были, извините, дураками. Они гораздо умнее нас были и знали больше, и больше знали, и больше умели, и больше знали природные ресурсы, то есть земли, на которой они жили. И никогда семечки не толкли, не жарили ни в коем случае, не пропускали там через какие-то термические обработки. Нет, чистое семя тыквенное. Тыква берется, сушится, режется, из тыквы прекрасная, как раз по тыквенным сокам, когда будут тыквы, я вам сделаю обязательно очень интересное видео. А так выбираются оттуда семя. Семя очищается от мздры, которая там внутри в тыкве. Промываются хорошо тыквенные семечки и сушатся не в духовке, сушили всегда на солнце. Если в духовке вы будете сушить, то температура не должна быть выше где-то 100 градусов. Наблюдайте, чтобы они не поджарились. И точно так же сушили в бане, в теплой бане, при температуре 50-60 градусов. Но это долгий длительный процесс, чтобы семечки высыхали постепенно, равномерно, в глубину. Хорошо просыхали, тогда они хорошо сохраняются. Если вы семечки не просушите как положено, как нужно, в таком случае они просто заплесневеют. И далее их очищали, сохраняли их в этой оболочке. И только потом, когда приходил момент, что нужно их пользовать, их чистили и ребенку давали по треть стакана семечек. Могу сказать, в детстве я это получала от бабушки. Я была счастлива, потому что это было очень невкусно. И на самом деле они очень вкусные семечки. И дети ваши тоже, попробовав такую прелесть, естественно, с удовольствием это съедят. Требуется какая рецептура, сколько дозировка. То есть можно съесть и стакан. Хуже от этого не будет. Понимаете, ими не отравишься. Если ребенок хочет есть, пожалуйста, ешьте. Но так как семечек у бабушки было немного, поэтому она выделяла порцаечку такую, треть стакана, полстакана. А иногда, когда урожай был хороший в течение года, осенний, то в течение года мы ели вдоволь, и, слава богу, у нас никакой этой гадости не было. По крайней мере, могу сказать точно. Почему? Потому что всегда проверяли, делали анализы у детей, в детских садах два или три раза в год делали проверку на глисты. Прямо в детских садах приезжала медсестра и делала анализ. И точно так же делали в школе, до 4 класса точно делали.
Поэтому могу сказать, что все проверки у меня всегда показывали, что у меня всегда все отлично. Это первый рецепт. Второй рецепт, конечно же, он можно его просто, вот, что-то можно купить. Есть такой состав цитросепт, настойка из семян, из зерен грейпфрута. И нужно там капельками, не бойтесь, тоже если вы чуть больше капель капнете, отравления не будет. Но ребенку достаточно 5-10 капель, взрослому достаточно 10-15 капель, в зависимости от веса. Если у вас вес где-то выше 80 килограмм, можно капать даже и 20 капель. 2-3 раза в день в любое питье, которое вы пьете, и прекрасно, постепенно это все выводится. Значит, пить, сколько принимать это, ну, желательно принимать это где-то около месяца. В рецептуре там указаны какие-то рекомендации. Я вам говорю так, как это принималось, опять-таки, вот я жила в Израиле, вот у арабов есть такая же настойка народная, национальная, вот у друзов точно знаю. И мне как раз такой, где бы я ни была, я всегда спрашиваю про рецепты, которые живут в народе и которые действительно работают. Поэтому могу сказать, что в любом случае вы можете сделать, как там рекомендуется, можете, услышав меня, сделать так, как я вам посоветовала. Значит, еще есть, конечно же, таблеточки разные. Вот, и тут уже в любом случае вы должны советоваться с врачами, которые вам могут посоветовать, порекомендовать что-то и точно уже скажут дозировку. С лекарствами я не очень дружу, я бы сказала, так я их вообще не люблю. Вот, я люблю чисто народные препараты. И, ну, это вот самые два таких, которые работают хорошо. Еще есть чистотел, настойка чистотела, которая точно так же принимается каплями. Значит, там чайная ложка ребенку и столовая ложка взрослому. Опять-таки, тут, к сожалению, есть момент, который важно указать, потому что есть рецептура настойки, которая делается самостоятельно дома, и есть аптечная. Аптечная спиртовая, поэтому она должна разводиться. Я же говорю про водочные настойки. Ну, по поводу чистотела я сделаю все-таки, наверное, отдельное видео, чтобы сейчас на это не акцентировать внимание. Это первый момент. Глистная инвазия, так называется. Второй момент. Дети почему могут скрежетать зубами? Когда они в течение дня претерпели какую-то, допустим, боль нужно было терпеть, обида, когда ребенок сжал зубы, типа того, что не скажу или я не виноват. Вот эта обида глубинная может потом проявляться напряжением и скрежетом зубов во сне, потому что тело освобождается, и оно пытается освободить себя от этого напряжения. Напряжение в таком случае снимается активизацией напряжения. Это делает наше тело само, без управления, без управления мозгами. Вот само тело по природе имеет свои определенные знания, умения. Вот. И если кто-то мне сейчас там в комментариях напишет какую-то чушь, вот сразу говорю, буду удалять. Потому что мозги это мозгами, и у тела есть своя телесная память и своя реабилитация, которая часто не поддается определению вообще, что это. Мозги наши не знают, не понимают и не включаются в эту работу. Поэтому, значит, что в таких случаях? Если вы понимаете, что ребенка скрежет зубов в связи с тем, что вы, естественно, должны проанализировать, подумать, спросить ребенка, а он на что-нибудь держит обиду? А может быть, он давно уже держит обиду и никак не может от этой обиды освободиться. Если ребенок вам расскажет, ну, тогда проще, вы уже можете проговорить. Но, хочу сказать, проговорив это, не получится освободить тело от напряжения, потому что напряжение в теле уже длительный период в любом случае. Это уже не день, не два, потому что скрежет зубами проявляется через определенное время длительного напряжения. Поэтому, что можно тут посоветовать? Дайте ребенку, если даже, ну, вы не узнали, вот не знаете, не говорит он, и вроде бы глистов нету, но это говорит о том, что это психосоматическое напряжение. В первую очередь ребеночку дайте на ночь
в таблеточках есть валерьянка. Можно сделать капли настойки валерьянки ребенку. Можно. Можно настойку боярышника. Можно пустырник, но он горький, дети его не любят. Можно, есть уже даже такая боярышник в таких таблетках, которые можно разжевывать, они вкусненькие. Значит, дозировку нужно смотреть согласно описания, инструкции, которая есть вложена в каждый из препаратов, которые вы в любом случае купите в аптеке. Потому что самому собрать это практически невозможно. Но, может быть, у кого боярышник есть. Пожалуйста, боярышника. Можно боярышник добавлять в компот и делать настой из боярышника. Можно боярышник растолочь и делать в чай, заваривая. Правда, вот все-таки боярышник лучше настоять подольше, чтобы он больше отдал свои ферменты в настойку. И это очень вкусный чай. И такой чай можно и давать и утром, и вечером. Можно 3 раза в день. Боярышник не отключает концентрацию, не расслабляет концентрацию, оно просто по-другому работает. Но вот по поводу валерьянки, в любом случае я рекомендую давать, если ребенку, он же машину не водит, нигде так, в общем-то, не несет какую-то такую ответственность. Вот. Но если занимается спортом, то лучше это давать перед сном. Потому что если ему важны спортивные какие-то результаты, валерьянка, которая выпивается утром, может понизить те результаты, которые может дать ребенок. Или перед выступлениями. Вот перед выступлениями как раз есть перевозбуждение, и тогда можно дать валерьянку. А если же просто тренировка, которая обычная, каждодневная, да, будем говорить так, системная, то лучше все-таки давать после тренировки перед сном. Далее, что может быть еще? Еще может быть скрежет зубами, когда у ребенка растут зубы. И если вы понимаете, что у ребенка растут зубы, ну тогда можно просто десна смазывать медом. Десна можно смазывать облепиховым маслом. Можно, если нет, можно даже оливковым маслом просто так какая-то втереть, или же можно еще такое, что буквально чуть-чуть, ну не знаю, там чайную ложечку оливкового масла взять в рот, прополоскать, типа так вот, как вот мы вот такое делаем с водой, вот, и потом выплюнуть. Если получится что-то, не страшно, вот, совершенно не страшно. Вот такие варианты я вам предлагаю, если есть у детей скрежет зубов. Надеюсь, я ответила на все ваши вопросы. На этом наша сегодняшняя встреча заканчивается. Будьте здоровы, желаю здоровья вам и вашим детям. Всего хорошего, до встречи.